Я добавил в Майнкрафт новый миф, это скрипт с белыми глазами, поэтому прямо сейчас я включил себе режим выживания, а также вел сид на Полигарден для того, чтобы постараться здесь выжить. Фух, ребята, ну, я уже появился, и где-то здесь должен быть этот тот самый супер страшный миф, ребята. Скрипт с белыми глазами. Но, по крайней мере, он спавнится только ночью, поэтому сейчас у меня есть целый день, чтобы развиться, для того, чтобы и подготовиться к ним с его встречей. Кстати, у меня прямо сейчас тут уже рядом появился этот бледный сад, ребята. Но, если честно, мне что-то сейчас не очень охота в него идти, а то там еще вдруг этот скрипт сейчас появится. Ладно, ребята, так, нам нужно начать наше выживание, и я думаю, конечно же, мы начнем его со срубки дерева. Теперь можем сделать себе уже наконец-то доски, конечно же, побольше досок. Давайте даже все дерево в доски перекрафтим. Ну и также сделаем себе еще немножечко палочек. Также что? Мы сделаем себе верстачочек. Ну и в принципе уже в верстачке можем сделать себе по-быстрому деревянную кирку. Мне бы нужно бы за этот день развиться до каменных ресурсов. О, ребята, еда, конечно же, хорошо, хорошо, нам нужно добыть этих курочек. Все, потому что еда, особенно в Бледном саду, вообще не спавнится, и моя единственная надежда это нафармить где-то здесь, в темном лесу. А то здесь, кстати, весь мир почти из темного леса стоит, даже я не вижу никакого другого биома, кроме темного леса, как же его здесь много. Шансы на спавн на особняка достаточно большие. Камушек, камушек, нам нужно как можно больше камня, потому что камень это, собственно, сами знаете, это классические блоки Майнкрафта, которым можно и строиться, и, собственно, что-то крафтить из них, даже те же самые мечи. 10 штук, 11 штук, 12 штук, 13 штук. Давайте 14 и 15 штук. Все прекрасно, можем уже выстраиваться. Каменная кирка раз, а также, ребята, конечно же... Ай-яй-яй, да что ж вы будете делать? Это кто тут? Это зомбари, ребята. Это зомбари. Нужно максимально от них избавляться. Особенно от горящих, которые еще могут меня поджечь. Если честно, блин, он меня реально испугал. Особенно в этих темных лесах нужно быть всегда начеку, ребята. Потому что из каждого угла могут выскочить какие-нибудь... Зомбари! Вот еще один только начал о них говорить. Сразу же начали выступать, ребята. Но моя цель это еще не умереть здесь. И давайте. Блин, жалко я меч, конечно, сейчас не скрафтил. У меня только кирка есть. Ну, давай, киркой получай, зомбарь. Так, давай, опа! Прекрасно, жалко, кстати, из него кожаная броня не выпала. Ну и погнали, конечно же, развиваться. Мне нужно найти еду, потому что ночью я постараюсь поискать этого скрипуна с белыми глазами. Конечно, я не знаю, каков шанс его спавна, но достаточно редок. Надеюсь, я его увижу. Я хочу сейчас попробовать добыть гриб топором, потому что, возможно, если я не ошибаюсь, то из гриба должны падать грибы. Но что-то нам ничего не падает из них. Это печально, ребята, это печально. О, да, вот, выпали. Выпали. Они, похоже, с неким шансом падают. Не знаю, мне кажется, по-моему, на старой версии они падали прям очень часто. Вот еще один гриб, хорошо. Давайте. О, еще грибы, ребята, прекрасно. Можно будет сделать грибной супчик. Только вот у меня 8 красных грибов. О, корова, ребята, корова. Хорошо. Давай, коровка, сюда. Вот это удар, конечно, был. О, ребята, у нас, мне кажется, уже темнеет. И да, ребята, это действительно так, поэтому сейчас нам нужно уже будет отправляться в Бледный сад. Но, ребята, я вообще ничего не сделал, ребята, я вообще ничего не добыл, чтобы вы понимали, чтобы даже сражаться с Бледным скрипуном. У меня вообще какие ресурсы, ребята, одни каменные, вообще ничего нету нормального. И даже еды нет, ребята, чтобы вы понимали, даже нету еды. Поэтому сейчас я хочу очень быстро найти белый гриб, ребята, и в принципе из него постараюсь сделать себе супчик. Все, шансы на спасение есть, Давайте. Нужно выбить, так, вот они грибчики, выпали. Давайте, еще чуть-чуть нужно, чтобы выпали грибов, пожалуйста. Я не хочу, чтобы меня прямо в первую ночь грохнули. Опа, еще грибы, так. Сколько у меня их уже? У меня 6 штук, мне нужно хотя бы также 9. Так, опа, еще грибы выпали. Так, ладно, сюда прыгать что-то не очень охота. Отличненько, сколько у меня? 8 штук. Еще один, ребята, еще один гриб. Давайте. Ну где же они? Выпадайте! Вот они, тушеные грибы. Нам нужна миска, нам нужна мисочка. Миска. Как же она? Вот она, миска. Так, все, сделаем как можно больше мисок. И, в принципе, ребята, мы можем делать 9 тушеных грибов. Все, давайте.
Отлично. Вот так вот даже не крафтится. Ну, ладно, хорошо. По одному, так по одному. Все, 9 грибов. Смотрите, как они даже у меня выложены. Ну и, ребята, я взял уже все самое необходимое себе в руки. И сейчас я отправлюсь в бледный сад искать того самого бледного скрипуна. Скрипуна с белыми глазами или глазами Херобрина, ребята. Сейчас будет самое интересное и самое ужасное. Потому что, ну, вы, наверное, понимаете, этот мистический моб, он должен находиться где-то здесь. Все, давайте. Так. И он по-любому должен выглядеть как-то пугающе, ребята. Все, ребята, давайте, аккуратно. Аккуратно мы заходим в бледный сад. Все, ребята, пожелайте мне удачи. Фух, ребята, это глазоцветы. Это глазоцветы. Это обычные глазоцветы. Я подумал, то, что это скрипун, настоящий скрипун. А то тут может быть, ребята, и настоящий, и тот самый фейковый скрипун. Но пока что что-то я не вижу ни скрипуна, ни фейкового скрипуна. Где же все не могут попрятаться? Где же они все попрятались? Вот это реально странно, то, что здесь вообще никого нет. Это выглядит супер пугающе. Блин, ребята, вот он. Это обычный скрипун. Он на меня шел. Он по-любому на меня шел. Что это ведьма, что ли, была, ребята? Ай-яй-яй, все, плохо дело, супер плохо дело. Это еще на меня этот скрипун, ребята, блин, идет. Я не знаю. Ну-ка, какому? Он куда укажет? Туда вон. Давайте попробуем сердце его уничтожить. Я просто не знаю, давайте. Проблема в том, что здесь вот стоит вот этот вот скрипун, и вот здесь вот его дерево. Мне нужно просто, я не знаю, как это сделать, чтобы раскопать это дерево и уничтожить его сердце. Давайте. Мне кажется, это очень даже страшновато. Еще здесь очень много мобов, и если сейчас еще будет где-то тут вот этот самый белый скрипун, это будет вообще какая-то жесть, ребята. Давайте, нам нужно просто аккуратно добыть это и найти это сердце. И главное, чтобы вот этот вот краешек экрана просто тупо... Вон оно, ребята, сердце. Как? Как, ребята, как это сделать? Я не знаю, как это сделать, чтобы этот скрипун... Блин, ребята, сердце очень близко. Как его уничтожить? У меня вопрос. У меня даже топора нету, Сейчас давайте сделаем себе доски. Я не знаю, какой это будет уже верстак, но это будет 4-й верстак, наверное. И сейчас нужно сделать это очень даже аккуратно. Все, давайте. Нужно смотреть на скрипа. И мы делаем себе еще немножечко бледных досточек. И сейчас мы делаем себе уже, давайте, палочки. И сейчас это топор, ребята. Это топор, прекрасно. Сейчас нужно просто, я могу, наверное, отвернуться. И оно что так долго уничтожается? Ух, ребята, я его уничтожил. Он рассыпался. Ура, ребята. Я избавился от одного скрипуна, но, к сожалению, это не бледный скрипун. Нам нужно найти того бледного скрипуна. Я пока что не знаю, где он, но нужно быть, конечно же, ребята, начеку. Он может быть где угодно. Здесь еще эндермены. Блин, ребята, я уже заикаться немножко начал. Где же этот бледный скрипун? Мне уже очень сильно хочется его найти, хоть даже если он меня убьет. Но он должен где-то здесь, ребята, по-любому. Он должен где-то здесь. Он может где-то просто прятаться. Он может маскироваться под обычного скрипуна, потому что, по всей видимости, они очень сильно похожи друг на друга, только глаза у него, ребята, белые. Где же он? Да ладно, ребята! Ладно. Что? Это он, ребята. Это он. Тихо. Это он. Тихо. Все. Я не знаю. Мы его только что видели. Вы его видите? Вы его видите? Это, ребята, это он. Ладно. Это он. У него белые глаза. И на меня тут еще... И тут 2 зомбаря. Еще 1 зомбарь. Нет. Нужно срочно отсюда валить, ребята. Мы только что увидели этот миф этого бледного скрипуна.